А к нам присоединилась Венера Шамсутдинова, заместитель главного редактора татарского книжного издательства. Мы встречаемся, да, накануне Дня матери, замечательного российского праздника. Это так здорово, что вышли книги, которые можно подарить как мамочкам, бабушкам, да, и вообще подругам. День мамы – прекрасный повод, чтобы порадовать наших дорогих мам, потому что иногда, порой маме нужно просто отдохнуть за прекрасной книгой, за прекрасным произведением. И вот если сейчас обратить внимание на те книги, которые я хочу представить, да, вот, к примеру, многие из них с изображением именно женщин, дам, да, и здесь такая подборка, которая, во-первых, и классика, которая несколько раз уже переиздавалась по многочисленным просьбам, например, неотосланные письма. Ее и приятно перечитать, и кто еще не знаком, конечно же, будет прекрасным подарком. А затем вот вы взяли в руки книгу «Туташ». Эта книга посвящена Сахибжамал Гизатуллиной-Волжской. Это одна из основательниц татарского театра. У нее очень была непростая судьба. Роман очень такой, так скажем, захватывает своими сюжетами и, самое главное, погружает в то время непростое, которое связано с ее судьбой. Запах новых книг – это просто аромат. Также книги есть, да? Ой, ну детские – это вообще, вот эта вот книга, это новинка. Что хочу сказать, вот сразу же, как открываешь, она начинается с колыбельной. И вы знаете, наши читательницы, которые уже познакомились с этой книгой, говорят, помимо того, что эта книга, она действительно сможет с ребенком очень здорово провести время с этой книгой, помимо этого погружает в их же детство, потому что также и мамы пели такие колыбельные. Здесь также в том числе представлены известные сказки на татарском языке. Эта книга, она, можно сказать, настольная от 0 до 3 лет, и она разделена на 2 раздела, то есть можно с ребенком и совсем с рождения с этой книгой провести время, и в том числе постарше. Ну, с рождения до 3 лет, так скажем. Сказки. Ну, сказки это уже, нет, это не для взрослых, в то же время для детей, но также для мам, которые хотят также очень полезно провести время с ребенком. Здесь вот если содержание открыть, можно содержание открыть? Ну, читают мамочки, конечно, своим деткам. Да, это... Здесь, как уже сказала, сказки народов Татарстана. Вот обратите внимание, здесь и азербайджанская сказка, и ассирийская, и армянская, и афганская, и башкирская. Вот замечательно. Более 30 сказок разных народов. И помимо того, что узнаем мы интересные истории волшебные, можно еще и особенности того или иного народа узнать. Так, а вот Сюмбике. Сюмбике это тоже уже полюбившийся многим роман, но его можно предложить и вновь, потому что погружает в историю Казанского ханства, тоже непростую жизнь царицы Сюмбике, и здесь очень многие вещи подтверждены именно документальными фактами. Или же, например, Мадина Маликова. Но ни для кого не секрет, что Мадина Маликова, наш татарский автор, любимая многими читательницами, недавно увидел свет у нас 5-томник на татарском языке, а вот это вот с такой обложкой, как раз мама, да, с ребенком. Здесь вошли 4 сразу ее произведения, так что тоже прекрасный подарок. Я вот вижу татарские национальные блюда. Вы слышите ароматы? Да, да. Я сразу же, как пришла к вам, обратила внимание, что теперь у вас уже не только интересно, но и вкусно находиться. А вот для тех мам, которые любят готовить или которые хотят что-то новое приготовить, здесь известные рецепты Юнуса Ахмедзянова. Книга вот такая небольшая, и она может использоваться в качестве еще и записной книжки. Да? Здесь еще можно сделать какие-то свои пометки. Здесь, например, рецепт, фотография, и, пожалуйста, можно даже с собой как ручную. А если мама хочет стать лидером? Да, это, кстати, тоже новинка. Книга может стать не только для мамы полезной, но и также для подрастающих детей, потому что здесь именно те советы, те мудрости, которые позволят маме все успевать, где-то, может быть, найти себя в жизни, да, наладить отношения. И, в общем-то, также можно эту книгу передать своим детям. Ой, можно я посмотрю? Да. Замечательно. Лидером хочешь стать? Ну, пытаюсь, по крайней мере, иногда быть им. Здесь еще и приводится интервью со многими известными нашими деятелями Татарстана, которые тоже делятся своими секретами лидерства. Замечательно. Ой, Венер, спасибо большое. Вы продолжаете нас удивлять, татарское книжное издательство. Всегда. Вот я понимаю, что это малая часть того, что выходит, да, но это замечательно. Мы, конечно же, вас хотим поздравить с наступающим замечательным праздником. Спасибо большое, Венера.